Здравствуйте, уважаемые друзья! Известные российские фигуристы Петр Гуменник и Аделия Петросян вернулись на родину после триумфального выступления на Олимпиаде в Милане. Российских фигуристов встречала толпа благодарных поклонников, а Петр Гуменник ошеломил фанатов рядом громких заявлений о своем будущем. Об этом и не только в нашем ежедневном обзоре новостей. Но для того, чтобы всегда быть в курсе событий, ставь лайк, оставляй комментарий и подписывайся на канал. Российский фигурист Петр Гуменник вернулся в Санкт-Петербург из Милана, где проходила зимняя Олимпиада. В аэропорту Пулково его встретили студенты университета, где спортсмен учится на программиста, а также члены его фан-клуба и клуба по фигурному катанию. Также Петра встречала толпа фанатов и журналистов. Многие из них принесли с собой плакаты, посвященные спортсмену. Молодого человека одарили цветами и памятными подарками. Спасибо за ваши поздравления и за вашу поддержку. Своим выступлением я доволен и сделал все, что было в моих силах. К чему готовился, то и показал. Я был немножко удивлен и думал, что если сделаю элементы чисто, то меня будут переполнять эмоции, но в действительности я остался менее спокоен. Пришлось стараться выдавать эмоции в финале программы, отметил спортсмен. В беседе с прессой Гуменник поделился, что наибольшее впечатление на Олимпиаде на него произвел собственный прокат произвольной программы. Он поблагодарил поклонников за оказанную в социальных сетях поддержку. Всегда в прокате впечатления очень яркие, а в этот раз особенно. Время как будто немного замедлилось, и я впитывал по максимуму эти впечатления. Родители всегда волнуются на всех соревнованиях, и Олимпийские игры не исключение. Я всегда был с ними на связи, своим выступлением доволен и сделал все, что мог. Петр также похвалил выступление 21-летнего Михаила, завоевавшего золото Олимпиады в Милане. Он сделал все и большой молодец. В такой ситуации, когда лидеры допустили ошибки, он смог реализовать свою программу и свой шанс по максимуму использовал, смог стать олимпийским чемпионом, рассказал Гуменник. Петр также заявил, что планирует выступить на финале Гран-при в России, который пройдет с 4 по 9 марта в Челябинске. На этот чемпионат мира нас еще не допустили, но буду надеяться, что в следующем сезоне получится выступить на международных соревнованиях. Если так, то буду к ним готовиться и прогрессировать, чтобы смотреться на международной арене наилучшим образом, поделился Гуменник. Ну а первый день дома Петр, по его словам, хочет провести с семьей, поскольку сегодня у младшего брата фигуриста день рождения. В аэропорту Петра Гуменника встречали его отец и сестра. В свою очередь Петра Гуменника, выступившего триумфально на Олимпиаде, собираются отметить на уровне города и всей России. В родном городе и по всей России считают, что российского спортсмена засудили на Олимпиаде. На заседании городского правительства депутат Думы Михаил Романов попросил наградить Петра за выступление на Олимпиаде. Также председатель комитета по физической культуре и спорту Антон Шантырь сообщил, что Гуменник получит поддержку от города как спортсмен, воспитанный и живущий в северной столице. Тем временем известный фигурист Максим Траньков считает, что Петр Гуменник достоин звания заслуженного мастера спорта, несмотря на отсутствие медали. Даже не хочу озвучивать претензии к судьям, но мы видели, что японцы, которые заняли 2 и 3 места, откатались хуже, чем Гуменник. Согласен с теми, кто говорит, что он точно заслужил быть на пьедестале. Считаю, что даже без медали Петр заслужил звание заслуженного мастера спорта. Футболистам у нас его вручают, а почему тогда Гуменник его недостоин, сказал Траньков. Татьяна Тарасова также призвала по достоинству отметить Петра Гуменника на государственном уровне. А бронзовый призер Олимпийских игр 2022 года Александр Галямов и вовсе захотел отдать свою медаль Петру Гуменнику. В свою очередь отец фигуриста, священник Олег Гуменник, снова поблагодарил россиян за поддержку его сына. А сам фигурист пообещал вернуться еще сильнее после Олимпиады.